Audi сотка, C3, дисковые тормоза задние. Вот неприятный шум появился. Вот не поймать, только что был, как камеру включил, пропал. Короче, после торможения, при трогании и во время езды такой неприятный гул, блин, скрежет. Вот он. Только продолжительно он. Вот. Как вот, видишь, по кочкам брякает. Вот он. Суппорт, короче. Шум в суппорте появился. Вот. Прижимаю сейчас колесо на себя и кручу. Ух, там микродецибел, блядь. Сначала думал, подшипник запищал на валу, блядь. Захватил, все не болтается. Вот после обслуживания суппорта вот там появился вот такой. Резонанс. Колодки, блядь. Все, разобрал, снял сейчас все. Ничего критичного не нашелся. Поршень по-хорошему надо сейчас разобрать, суппорт полностью. Почистить, либо заменить поршень. То есть пыльник поршня поменять. Проржавел он по кругу. И, видимо, назад плохо заходит. По-хорошему разобрать, надо обслужить суппорт. Но в данное время это как-то не к месту. Такая вот вибрация направляющих. По-хорошему бы, наверное, блядь, направляющие новые, либо полностью на разборке поискать хорошую скобу и новые направляющие. Вот по совету бывалых мазанул вот эти места на колодках медные. Специальной нету, вот медное было. Медный мазанул, думаю, блядь, там не критично. Отогнул пружинки побольше вверх сюда разогнул, чтобы его прижимало к колодке, потому что начинает бренчать и звон колодок слышен, четкий такой, лязганье. Думаю, да, я разработаю вот эти пружины прижимные. Вот пружины вот на колодке. Ну, в курсе. Я их отогнул, сделал более, они уже были туда прижаты к колодке, я их разогнул, чтобы они более так прямо были. И сейчас, когда суппорт ставишь, его с усилием приходится немножко прижимает, то есть колодки. Проработал, побрызгал вот тут на этих штифтах, где они ходят. Побрызгал и тоже смазки нанес немножко, чтобы не коррозировало сильно. Вот, хрен его знает. Так, все. Хуже не будет, думаю. Вот сейчас поршень немножко закрутил назад. Главное, вперед как бы как закусывает немножко, назад легче. Вперед труднее. Как будто колодки на излом как-то неровно. Снизу уже, сверху шире получается, видимо. Неравномерный износ.
Ну, был закисший один направляющий до этого. Вот, разобрал, почистил направляющий, все. Собрал, и началось вот это лязгание, бля. А еще выравнивал постели вот под колодки. Колодка чуть-чуть сместилась. И получился сейчас люфт. И лязгание, наверное, поэтому пошло. И вот сейчас на колодках отогнул усы. Будем тестировать. Сейчас соберу. А потом уже разберу полностью суппорт, обслужу. Я их уже разбирал, в курсе. Как там, что самое сложное, это этот. Вытащить ручник. Но ручник там, походу, не надо. Ручник работает нормально. Только выкрутить поршень и назад закрутить. Как-то так. Открутил еще центральную гайку, открыл крышку. И посмотреть, что тут за подшипники. Такие какие-то КЛМ 11949, по-моему. ВН 20G фаг. Вот сейчас примерно хоть буду знать, что тут стоит. Думал, может еще подшипник, что не. Мало смазки, конечно, блядь. Но не критично. Шарики как бы вот так сухие были. Можно сказать, ничего не протирал. Намерил вот 19 либо 18 с копейками. Что там приблизительно это? Короче, 19. $11,949. 20. Сука, как на мопеде, блядь, все. Или пиздрически. Все, помазал. Подшипник промыл. Старую смазку выковырнул, но свежий напихал сколько смог. Не снимая колесо через эту дырку. И вот сейчас закручивается она до упора. Как правильно закрутить? Вот, до упора закрутили. Без фанатизма. Потом на четверть оборота обратно на 15 минут. Постучали. Все. И все. Люфта нет, колесо плотно. Так вот, до упора закручивается. Закрутили. Без фанатизма, конечно, а то можно сорвать. И потом на 15 минут назад. И все, ставишь шайбу, карвану. И шплинт. Тестовый заезд показал, что все нормально. Шум пропал. Не пищит, не скрипит. Все нормально. Сейчас буду донкратить одну сторону, чтобы забраться под машину опять.
Буду. Наконец-то у нее появится ручник. А то лет 6 без ручника проездила машина. Новые тросы. А это ее старые. Такая вот картина. Ну, короче, как у всех. Полопалась, высохла, изгнила. Вот только что я думал, они будут в комплекте с пыльниками. Не с пыльниками, как они, пластиковые втулки, которые в балку вставляются. А их в наличии нету. Такие вот. Сорок 4, 36, 0. 0,9 что ли? 72,1. Может, на этом лучше видно. Да, 44. 443. 609, 721. Один штук. Тмен Групп. 750 рублей. Вынь да положь. За один штук. Сейчас ставить буду. Такой вот. Устанавливаю трос. Тут вот под трос отверстие. Какое-то оно не внушает доверия. И вот трос, когда ставишь сюда, есть вероятность, что он может со временем сквозь него провалиться. И вот такой мозгами покумекал, тот пошевелил, думаю, что придумать. Здесь вот 10 миллиметров. Вот это посадочное место. 10 миллиметров. Берем шайбу 10 миллиметров. Прорезаем его. Вот так накидываем. И он надевается сюда. И теперь увеличивается площадь опоры. И по идее, как поддержка трусов и страховка на будущее, со временем он уже не провалится. Что? Одеваем резинку назад. Какая-то она свободная слишком. И прямо сверху на резинку. Заряжаю через резинку. Прям. Прорезь куда-нибудь в бок. Хотя можно и вниз. И вот он зашел сюда. Сейчас неудобно. Сейчас одену. Все вот так как-то. Сначала надел на резинку колечко, потом полностью засунул кожух туда. И теперь она никуда не денется. Будет держать. Тут вот еще можно шплинтик вставить. Для поддержки трусов, видимо, тут вставлялся штопорок какой-то. Тут отверстие, тут отверстие. Вот здесь что-то меня смущает. Вот эта конструкция, блядь.
Может, блин. Неужели она вот так должна болтом стоять? Мне кажется, что тут должна быть резьба со стороны. Как на нормальной технике торчать резьба. Это надеваться на резьбу, и с этой стороны закручивается гайка на шпильку и регулировать натяжение. Если она туда закрутится, как она? Тут вообще был вот так болт и гайками подложен. Кто-то изменения вносил в конструкцию. Неужели она вот так должна стоять? А как регулируется натяжка, если там резьбы совсем мало? Ни контрагайки не было, ничего. Непонятно. Сейчас попробую так, если нет, верну шпильку. И с этой стороны, где-то тут, с этой стороны сделаю гайку. Одной закручивать, второй контрить. Как на отечественных. Как-то так. Пока вместе. Что там? Выкинул все гайки. Закрутил без гаек до упора. Контрагайку поставить некуда, блин. Натяжение сейчас на 6 щелчков. В принципе, сейчас можно с этой стороны болта поставить, подложить с этой стороны. Ты что там делаешь? С этой стороны болта подложить гайку. Тогда накрутить контргайку, чтобы закрутить и законтрить. По-хорошему надо с этой стороны, чтобы была резьба и закручивалась гайка и контрилась. То есть, блядь, какую-то хуйню придумали. Либо это кто-то переделал, шпилька обломилась, просто болт закрутили. Ну, блядь, не должно ж вот так быть. Надо интернет посмотреть, каталог. Как там устроено. Сейчас крутится. Два щелчка. Но еще крутится. Еще надо тянуть. 3 щелчка. Уже с сопротивлением. 4-5. Уже все, не провернуть. 5 щелчков. Вот так как-то сделал. Шпильки такой не было длинной. Был вот обрезок шпильки и приварил к болту. Сварил с 2 кусков. Болт вкручен сейчас вот сюда. Вкручен болт, к шляпке приварен. Контрагайка законтрена. То есть к болту вот эта сварка, это шляпка болта. К ней приварена шпилька. Поискал, более-менее резьбу нашел подходящую. Это все китайщина 5,8, блядь, да. Болт 8,8, и вот эта хрен возьми какая. Ну потом не проблема вот эту выкрутить, шпильку закрутить нормально. Там все штатно осталось. Резьба. Сейчас сюда накидываю шайбу. С гаечкой, наверное. И тяну. Что-то длинновато резьбу сделал. Лишь бы туда вот хватило. Если вот этого не хватит места,
дотягивать. Придется ставить сплошную резьбу, чтобы это место тоже тянуло. Так, сейчас сюда гайки подложу. Она вон туда продавит. На этого где резьбы нету. Хотя это примерно уйдет. Кронштейн же еще займет место. Да, нормально, можно не подкладывать. Просто подложить, чтобы меньше крутить. Как-то так. Так она как-то должна быть. Тут еще сверху, конечно, пыльник должен быть. Но его нема. Найдется поставиться. Нет, так нет. Как-то так пока. Как там по-научному? Раз, два. Блять, 3 щелчка должно быть. Раз, два, третий. И вот сейчас стянуть, пока начнет схватывать колесо. Туго, но проворачиваться. Оно уже не крутится, значит перетянуто. Ослабляем. Где он тут? Вот таким. Ослаблять. Пока не начнет крутиться колесо. На 3 щелчках должно с усилием переворачиваться. Вот она с усилием. Крутится с усилием. Сейчас надо попробовать, сколько потянет. Ух, блядь, туда-сюда лазить, блядь. Как хорошо, когда яма есть, блядь. Оп, 4. Ослабляем. 4. Свободно.